Давайте розпочнемо із заяви головкома Олександра Сирського. Він говорить про те, що Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області, і каже про те, що Росія фіксується там збільшення наступальних дій за тиждень вдвічі. На вашу думку, як ви оцінюєте тут шанси Росіян, чи здатні вони на якийсь роду серйозний прорив і ті сили, які вони там тримають, ну тобто їм наскільки це їх вистачить? Но если главком делает такие заявления, значит у него есть основания, он допущен, у него есть э, оперативная и стратегическая информация. У меня такой, конечно, нету. Э, но очевидно, что у противника достаточно большие силы в этом регионе э, со времен еще противодействия нашим, э, нашему плацдарму суджанскому. Вполне возможно, что противник перегруппировал и пытается получить оперативный успех или хотя бы тактический успех на этом направлении, потому что у него там сконцентрированы не абы какие войска, а достаточно элитные, которые до недавнего времени наступали на, наши, на наш Сурджанский выступ, на котором также были элитные войска. Поэтому вполне возможно, что противник имеет желание развить успех, он вытеснил с большей части суджанского выступа нашего СК и, наверное, пытается сделать продолжение этого, этого действия. Но посмотрим, как получится. Я а, почему-то думаю, что мы удержим э, там ситуацию под контролем. Дай Боже. Скажите, пожалуйста, власть на зоны, так, ось беля кордона, так, из Симской области, Но свечет про то, что россияна все-таки просувается, чи ні? Но знаете, увеличение серой зоны, так называемой или килл зоны или по старорежимному это предполье, то есть это фактическое расстояние между стационарными боевыми порядками противника, оно на этой войне кратно увеличилось по сравнению с предыдущими периодами. Благодаря большому количеству дронов, которые контролируют эти территории, и ударным дронам, которые наносят на них удары. Поэтому это общая тенденция, это не связано только как бы с этим и в конкретном месте. Это тенденция везде. У нас так называемая килл-зона, там, где нет населенных пунктов и негде зацепиться, спрятаться, достигает 30 километров и имеет тенденцию к увеличению. А там район ну, достаточно незаселенный. И пока еще не пошла буйная зеленка. Там прятаться особо нігді, поэтому там келзована достатньо обширна. Mm -hmm. Головком каже, що росіяни мають за мету створити буферну зону на кордонах Сумської, Харківської, а також Чернігівської області. Ну, Тобто це дійсно так. І якщо ті сили ви говорите про те, що він нам тримає таку достатньо велику кількість, ну тобто, за який тоді проміжок часу ворог все ж таки. Сможет реализовать свои задачи, або не сможет, потому что вы говорите про те, что мы так все. Це. Ну, мы будем противодействовать его планам. Я надеюсь, успешно. То есть, как будет, так будет. То есть одна сторона пытается свои планы реализовать, другая воспрепятствовать этим планам. Посмотрим, как будет дальше. Легко им точно не будет. За каждый квадратный километр они платят очень высокую цену и далеко не везде имеют успех. Посмотрим, как будет здесь. То, что происходит на территории Белгородской области, там, где мы расширяем, мы так и ведем свои идеи. Это, власне, то те самое, что делают россияне, а мы делаем с их территориями. Ну, вообще, это правильная, ну, скажем так, доктрина. Воевать там, где удобно нам, а не там, где удобно противнику. То есть мы навязываем инициативу там, где удобно нам. Это может быть связано с рельефом, с другими причинами. Ну и вообще противник должен э, держать войска везде на линии соприкосновения, включая всю длину госграницы. А то очевидно, что до Курского, курской операции, или скорее суджанской операции, противник позволял себе этого не делать. Но теперь он вынужден будет размазывать на всю длину э, свои войска, потому что мы можем в любой момент любом месте э, совершить. Поэтому это правильное, очевидное решение создавать э, противнику угрозы для того, чтобы он размазывал свои войска по большей линии соприкосновения. Артем, а вы видите в ближайшее время перспективу того, что мы можем расширить эти что особенно в Брянской области, потому что військовий эксперт Олег Жданов, он говорит, что там что-то начинается и может начаться в ближайшее время. Ну, я не думаю, что какая-то из сторон способна сейчас на проведение какого-то масштабного, оперативного, оперативного масштаба наступательную операцию, потому что ощущается острый дефицит э, войск как у нас, так и у противника. Поэтому сконцентрировать в каком-то месте достаточное количество войск для проведения операции оперативного масштаба, я думаю, ни одной из сторон нелегко. Тем более в нынешних условиях, когда э, дроновые войска практически имеют возможность концентрировать свои усилия на том или ином участке фронта, маневрируя огнем и своими спроможностями. Любая концентрация гарантированно приведет к увеличению потерь в данном месте. Поэтому на самом деле это не такая простая история. Во-первых, сконцентрировать, найти свободные войска, а потом еще и постараться этим войскам выжить и при этом достигнуть каких-то результатов. На самом деле война заходит в такой позиционный тупик. То есть нет возможности концентрироваться, потому что несешь единомоментные большие потери. А средства противодействия, то есть разведки и огневого поражения, достаточно быстро маневрируют. То есть переместиться там в группе беспилотников или, скажем так, нарастить их огневую мощь на конкретном участке, это довольно быстрая история. Это не то, что там артиллерию таскать. Поэтому тем более сейчас войска достаточно хорошо подготовлены, я имею в виду дроновые войска. Это как в составе сухопутных войск, так и у нас есть силы беспилотных систем, как отдельный род войск. Скажем так, нынешний этап развития военного искусства приводит к тому, что операция оперативного масштаба становится все более и более проблематичной. Вы кажете «позиционный глухий кут», а что означает, что сейчас ни одна из сторон не может э, добиться ну, существенного прогресса, если ну, так резюмировать, верно? Я вас поняла. Ну, скажем так, ценой больш... больших потерь может, видите, противник то там, то там э, достигает каких-то территориальных успехов, но если пересчитать это на цену, которую он за это платит, то успехом это назвать сложно это скорее такой медийный успех, потому что данные о потерях каждой из сторон замалчивает свои и ставит под сомнение данные, которые дает противник. Поэтому мы действительно кое-где проваливаемся, вот. но цена этих провалов достаточно высока для противника. Но совершенно не везде, где он платит столь высокую цену, он имеет какие-то территориальные приобретения. Вот, ну глухой кут еще не глухой, но когда, скажем так, те тот уровень развития, который достигнут в эффективных бригадах, будет по всем сухопутным войскам, mm -hmm. я думаю, вообще атакующие действия и наступления станут большой проблемой. То есть сейчас, как по мне, этап войны такой, что он действительно заходит в глухой. Угол у каждой из сторон есть возможность купировать э, атакующие действия и вообще наступательные действия довольно быстро и эффективно тем, что э, предполе или килзона э, достигла такого размера, что ее невозможно преодолеть. То есть какие бы силы ни сконцентрировал, они будут ликвидированы как бы при преодолении этой самой киллзоны. Поэтому посмотрим. На самом деле, да, я, я считаю, что война заходит в технический, в технический глухой угол. И, а... и без радикального увлечения э, боевых компонентов, ну, к примеру, мобилизации там еще миллиона человек, для них еще там вооружение надо найти там с одной из сторон, э, успеха ни одна из сторон радикального получить не сможет. Ну, То, есть, а, а бы одна чи інша сторона имела какие-то серьезные стратегические треба миллион, а, або одни, або иные стороны, так? Ну, это не просто миллион, этот миллион надо чем-то вооружить. Даже те же там средства перемещения типа баги, да, но они тоже должны быть. Просто набрать миллион, дать им там по автомату Калашникова, там вероятно уже корейского производства, этого будет недостаточно. Вот. Но такая возможность есть, там у России есть еще куда мобилизовываться. Но я, я, пока не вижу признаков такой мобилизации, да и желания этой мобилизации, да и вообще общественная, скажем так, геополитическая ситуация к этому не располагает. Потому что, очевидно, у путинского режима будет в обозримом будущем существенно меньше денег, ну и на войну в том числе. Ви кажете, що у противника також спостерігається проблема із ресурсами, з особовим складом. А поява китайців, китайців, так на фронті, зокрема, Володимир Зеленський заявив про те, що взяли перших полонених на Донеччині, це якраз про це свідчить ну, це, треба відмітити, що це не китайські военнослужащие, Це военнослужащие, я подозреваю, Російської Федерації, китайської національності. Возможно, у них є Так, Так, так. российские паспорта. То есть это их личное дело при получении российского паспорта, потом завербоваться, пойти, так сказать, наемникам. Я думаю, это из этой серии. Но в связи с тем, что у них с языком там проблематично, их сбивают в какие-то группки. Ими проще в этом случае управлять. Я не думаю, что это Китай как государство имеет к этому какое-то отношение. Так, а вже прокоментували, сказали, що якби вони нікого не відправляли, і це ну мається на увазі, що Володимир Селезньов, також військовий експерт, ваш колега, говорив про те, що ще два місяці тому були помічені так громадяни Китаю, ну які воюють на боці Російської Федерації. Чому Володимир Зеленський зробив о, от наразі саме заяву? Тому що ми ж бачимо певне таке протистояння, яке відбувається наразі між США та Китаєм, і від Зеленський буде і робить таку заяву. От ваша особиста думка, і давайте рухатись далі. Ну, я подозреваю, что в Российской Федерации гражданство получили уже, если не сотни тысяч, то десятки тысяч китайцев этнических и бывших граждан Китая или у них двойное гражданство. Поэтому ну, такие подразделения из китайцев, из китайцев, то есть это не китайские, mm -hmm. а просто подразделения из китайцев, ну, в силу необходимости, ну, чтобы по крайней мере в малых подразделениях, тактических формах не было э, языкового барьера наверняка будут появляться вот что касается китая я не думаю что китай вяжется в эту войну потому что это довольно серьезный шаг да и вообще-то говоря интересы китая как по мне не находятся на стороне россии вот скорее может быть наоборот то есть для Китая это чужая война, и мотивов ввязываться в нее у них не очень много. Там поддержать какой-то родственный режим, но путинский режим точно не является коммунистическим. Он родственный с точки зрения автократии, ну как бы да, но там государство Персидского залива тоже далеко не демократии, но они находятся в другом лагере. То есть я не вижу у Китая вообще никаких мотивов влезать в эту войну достаточно серьезно. Другой вопрос, что возможно Китаю продолжение войны на руку. Во-первых, это приводит к большей зависимости России от Китая, а во-вторых, это ослабляет Россию, а Китай любит играть в долгую. И я так думаю, что он не забыл о том, что Северная Маньчжурия, которая по договору 1860 года, Стала Россией частью Российской империи, это как бы исходно китайские земли. Поэтому я думаю, что Китай может помогать России, но просто в интересах продолжения войны, в интересах дальнейшего ослабления России. Ну а потом, чем черт не шутит, может и Манчжурия вернется в родные пенаты.